Всем привет! Сегодня прослушивание клавиатуры NUFI R75 на коричневых свечах низкопрофильных. 50 миллионов нажатий, подключение по проводу, по Bluetooth и по радиоканалу. Так вот она выглядит. Очень приятная клавиатура, маленький ход для тех, кто много печатает. Так, кейкап я снял. Сейчас мы послушаем без кейкапа, конкретно свич как звучит. Прямо микрофон сделаю очень-очень близко. То есть сама по себе эта свич работает бесшумно. Слышим только удар клавиши кейкапа о поверхность клавиатуры. На этом все. Всем спасибо. До свидания.